Парочку стаканчиков себе сейчас новеньких возьмем. Для цветочного чая. Красота, да? По 2 продают. Новые стаканы появились. Я вот не понимаю, когда один сет и все разного цвета. Но сделайте сет красный, сет Италия. Дешевку клепает, смотрите, шов на стакане. Я не люблю со швом. Раньше из Италии считались самые лучшие вот эти вот глассвер. А сейчас посмотрите, какую дешевку делает Италия. Позорит свой флаг. Смотрите. Та-та-та-та. Шов. Вот это вот эмиратская классика. Такой дизайн. Практически во всех домах можно встретить такой дизайн. Классика, она уже больше 20 лет классика здесь. Такие красивые чайные наборы. У меня набора 2 есть. Красивые, мне вот эти вот нравятся. Турецкий чай из них пить класс. Вообще чай. Красота какая. Рай для меня. هذا وزن شيء زيادة ما في مشكلة بتسوي خصم إن شاء الله. من هنا هذا؟ من هنا 75. И камушки. 52. Good price, huh? I know the prices. Good price given. اوكي في عندنا هذا كمان 60. هذا رخيص. هذا كمان يعني يكون فيه جودة. وين الجودة؟ What's the price? كم سعر؟ لسه لازم بس لازم ينزل. Price ولا أرخص؟ لا هذا في عندي هذا رخيص. هذا نبيعه ب What 30 was price? الجرام بيانا 30. هي درهم كم هذا خام؟ هذه غالي. 700 ياخذ ياخذ. هذا 700 ياخذ. قول آخر كلام هذا. Лимонный топаз какой-то. У меня тахикардия начинается. خلي شوية زيادة. بياخذ 700 بياخذ. يلا. سعر كامل. Ой, самый большой я возьму сейчас. Представляете? Овальный, круглый. Ой. Ювелиру отдать, чтобы рамочку мне оформил золотую. وايد كبير بابا. لا هذا مش لا هذا كولكتر بيس. Коллектор. هذا ما في هذا أقل تعليقات. هذه سويتها. خذ حقني. والله أبي أكبر من هذا بسواه في من السعودية. واحد مصري سواه من هذا كبير. أيوة أنا أكبر من هذا. Я обожаю такие штучки. Вот деревья. 5000. Ну, поторговаться, конечно, можно. За 3 продаст. 10 тысяч. За 3 продаст. Я не могу. Несколько дней гулянок принесли свои плоды. Иммунитет ушел вниз. Насморк какой-то. Вышли к морю. К морю подышать. Всегда надо выходить к морю, когда насморк. Представляете, куда бы я ни пришла, вокруг меня всегда дети орут.
Это, конечно, жесть. Сейчас мы, конечно, так посмеялись. Я каждый день практически мужу вменяю, что он храпит. Короче. И он такой заявляет, можно подумать, ты не храпишь. Не знаю, это что, возрастное храп. Вроде как раньше не наблюдалось. Муженек тоже похрапывал, но не в таком тембре. Сейчас прям как трактор. Ты, говорит, не думай, что ты не храпишь. Тоже храпишь. I'm snoring. Show me how I'm snoring. Ты говоришь, это посвистывает и поешь. Надо, наверное, попросить записать на видео мой храп, свист. Ой. Женщины такие наивные, думают, что они не храпят. Тоже храпят. Но если я не щажу его чувства, то он мои щадит. Я говорю, сильно я храплю? Он говорит, ну нет, так. Подпискиваешь. Короче. Надо запись, наверное, сделать. Как сурок, наверное. Берем апельсиновый сок. Будем подбадривать иммунитет. Конечно, в таблетках оно бомбическая доза, но я предпочитаю а-ля натурель. Бутылку сейчас апельсинового сока купит. Ночной город. Красиво все-таки. Пока ждем мой салатик и апельсиновый сок, мой лапусик принес мне чай с мятой. Мне очень приятно. Я очень это ценю. Знаете, уже английские слова на ум идут больше, чем русские. Хабитат наш. Среда обитания. Метро в Дубае это для тех, кто работает, скорее всего. О, нет машин. Это здание очень давно стоит. Имарат. Не могу не заснять свой любимый мост. Я балдею, когда по нему проезжаю. Не знаю почему. Вроде мост и мост, но он мне так нравится. Сегодня красивый.
странная информация.